Всем привет, на канале Тимурова. Сейчас мы едем на второе путешествие. И нам дали кролика на 2 дня. Вот он. Да? Ты слышишь кролика? Если хочешь. Ты сладкий. Что ты будешь? Арроз с конкем. Хочу, давай просто рис. Ну давай, ну рис он будет с чем-то. А, рис мясо. Yo quiero también arroz con merluza. Тоже не буду, это вот здесь. Что там? Туда садись или сюда? Куда? Я тоже с мамой хочу. Все, наяривай. Это наш двор, да? Да. А, я понял, это может быть или просто сидеть. Красиво, да? Да. Давай откроем здесь эти. Да, и да, да. Смотри, Тимур, тут еще что у тебя есть. Я смотрю. Как тебе? Сама будет мама. Да. Растет. И мы это будем просто прям кидать. Нет. Там бассейн. А я смотри дома. А что это делается дома? А с кем вы разговаривали? Мое бессменно. Я мой буду сидеть. Давай! Я люблю спать. Это наше любимое кафе. Когда мы приезжаем в Перевьехо, мы всегда заходим сюда, вкусно покушать, а Тимур играет в этой комнате детской. Куков 1, 3, 0, 0. Классно. И ты будешь еще прокачивать себя в игре? Нет, я уже такой скин купил. Она мне даже, знаешь, у меня скорости, у меня скорость 6, Ага. 9, еще больше. Понятно. Пошли продукты распаковывать.